Сергій Анатолійович Сахно, виконавчий директор ЖБК Енергія. Розповість нам про основні аспекти оформлення ОСББ. Ну, по крайній мірі, це ну, ви там розкажете. Сьогодні, по приглашенню я присутствував на встречі, де ми розказували преимущества переходу домов з комунальної власності в ОСББ. Мы затронули также ряд вопросов, как, какие поэтапные шаги для того, чтобы дом перевести из коммунальной властности властность жильцов своего дома. Есть первые шаги, которые необходимо сделать для того, чтобы перевести дом в СББ. Надо создать инициативную группу в количестве 3-5 человек, собственников квартир, которые возьмут на себя основную такую работу. Следующим этапом для инициативной группы это есть изучить законы Украины об ОСББ, другие нормативные правовые акты. Также инициативной группе предстоит такой немаловажный вопрос, как сделать технический осмотр состояния жилого дома, техническое состояние, где надо просмотреть реальное техническое состояние, это холодная вода, постачальная, горячая, канализация, отопление, подвалы, крыши и другие вспомогательные помещения, которые есть в доме. Также стоит инициативной группе проделать такой э, объем работы, как э, посмотреть реальное экономическое состояние дома. То есть это объем платежей на обслуживание дома, сравнить реальной себестоимости дома, которая необходимо для поддержания дома в рабочем состоянии, плюс э, вывоз мусора, утилизация мусора, оплата электроэнергии по счетчику, работа с должниками, если должники или нету должники. Вот этот э, комплексный анализ экономического состояния дома позволит инициативной группе составить кошторис, который необходим кошторис для дома утвердить, как бы посмотреть тариф для поддержания дома в технически исправном состоянии. Дальнейшие шаги. Это надо будет разработать устав ОСББ, сложить, сделать список владельцев квартир с правоустановочными документами, для того, чтобы можно было определить, кто есть собственники собственник этого квартир. А вы еще говорили, что отримать назву да, надо за перед тем, как регистрировать, будем в службе регистрационной, надо как бы зарезервировать название будущего ОСББ для того, чтобы эти названия не повторялись. Но это сделать можно обратиться в регистрационную службу, там они просмотрят, и есть ли такие ОСББ с данными названиями. Регистрационная служба это в, в Украине? Бухове. Нет, в, Бухове, в Бухове, да? да, ну это не есть такой это чисто технический вопрос. То есть, например, если СББ хотят назвать, например, Мрия, а уже в Украине есть такое, тогда можно назвать, например, Мрия 1, Мрия 2 или, например, Мрия Украинка. То есть для того, чтобы не повторялось. Вот. Ты можешь просто еще задавать самое главное, что при переходе в СББ это надо провести разъяснительную работу среди жителей дома. Вот на вот этой сегодняшней встрече вокруг этого вопроса, наверное, это, наверное, будет самый такой глобальный вопрос, для того, чтобы люди поняли преимущества создания СББ, что они становятся властниками своего дома, что они сами будут управлять домом, будут определяться что приоритетность каких-то выполнения работы, что для дома в первую очередь более актуально, или ремонт холодной воды, или ремонт системы горячей воды, или отопления, или системы канализации. То есть это да, даст людям уверенность в том, что в какой-то промежуток времени они устранят все те недостатки, которые существуют, и, не, и они будут уверены в своих системах, что дом будет функционировать нормально, без каких-то перебоев, без аварийных работ в течение какого-то промежутка времени. Чтобы, например, зимой не остаться без отопления, потому что заранее летом они будут готовиться к отопительному сезону. Если что-то будет выходить со строя какие-то системы подачи холодной-горячей воды, тоже можно будет посмотреть техническое состояние и как-то запрограммировать эти работы на выполнение в тот период времени, когда это удобно. Сергію Анатолійович, а підкажіть, будь ласка, от за результатами даної зустрічі, яка відбувалася сьогодні, а, які результати для вас були цієї зустрічі саме для вас? Саме для мене саме то, що люди дуже заінтересовані, в том, хотя в цьому питанні переходу з комунальної власності в СББ преимущество СББ. И то, что люди сами могут определять, как, как это говорит, знаете, это как хозяин, как в своей квартире, что надо сделать в первую очередь. Теперь люди будут думать, что им надо делать в, в тех домах, в которых они проживают. Добрый, дякую вам. И вам дякую.